Кэстл, спасибо большое за донат с текстом «Оксиморон». Такой текст не напишет. По факту, как бы. Высоко в горах Кавказа есть красивая девчонка там. У нее глаза как небо, и влюблен в нее, как я, никто. Без нее прожить нельзя, без нее моя жизнь пуста. Украду ее себе. Чел на битмейкере, или кто, как бы, составитель музыки, я не знаю, что у них там, как это называется и так далее, умудрился совместить медленную прямую бочку и лезгинку. Давайте просто остановимся на секунду, чтобы, как там пишут, типа, to appreciate this moment, да, типа, чтобы вы об этом задумались. Где я, станет она моей женой. Она смеется, словно ангел, а глаза сверкают, как мотыльки. Ее дыхание, воздух, ветра озаряя все мои мечты. Ну да, ноты последние не тянет. Позову ее на свидание, украду. Не в том смысле не тянет, что он их не вытягивает, типа не справляется, не потянул, не, типа не в этом смысле, а в том, что не тянет, типа, не, очень коротко. Быстро заканчивает петь, и от этого чуть хуже становится. Делить было бы прикольнее. Буду я ее любить. Охуеть, 4 утра уже. Дарить я ей. Станет наша жизнь светлее, и вдвоем нам будет веселей. Ну и типа вокал. Я не знаю, какого года это вообще песня? Очень глухой звук голоса. И она подарит сына, а потом еще. Она подарит мне сына. Твою дочь. Мало вверх. Будет счастье в нашем доме, будем вместе мы их растить. Текст просто мое почтение. Эй, девчонка, ты горянка, посмотри хоть раз на меня. Стану я любимым мужем, открывал и столько. До гроба клянусь любить. Блин, тебя. Блин, вот если бы я столько фармил, не высиживая штаны типа до 6 утра, было бы вообще отлично. Буду я тебя любить, буду я цветы тебе дарить. Только стань моей женою и клянусь с тобой навеки ожить. Буду я тебя любить, буду я цветы тебе дарить. Пожалуйста, не надо. Смотрит прямо тебе в душу и говорит, что будет тебя любить и цветы тебе дарить. Меня, честно говоря, кольцо сжалось. Только стань моей женою и клянусь. Но не обручальное. С тобой навеки я жить. Только стань моей женою и клянусь с тобой навеки я жить. О, вот это надо было в каждой концовке фразы. Ну, мне кажется, так. Вторая версия. Девченко. Блин, даже тут написано «девчонка», почему здесь-то, ну... У нее глаза как небо, и влюблен в нее как... Честно, ну, обычная песня, только бит очень прикольный. Потому что прямую бочку довольно медленную совместили с адской, короче, лезгинкой. А так, ну, типа, мне кажется, плюс-минус каждая, типа, кавказская песня... Примерно так же и звучит. Типа тум-тум-тум-тум-тум. Я влюбился в эту девчонку. Ее глаза, как 100 изумрудов, сияют мне в душу прямо. Ты иди ко мне, родная, моя милая такая. Буду я тебя любить, буду я цветы тебе дарить. Все это, короче, под какую-то адскую лезгинку такой. Блин, прикольный жанр. Ничего не скажешь.